Пока ехала, какой-то урод все пялился на меня и улыбался. Наконец, моя остановка. Я вышла из автобуса и пошла до подруги. Тише, тише, не бойся. Я пришел помочь тебе. Хорошо. Где он сейчас? А он ушел наверх. Отлично. Я постараюсь вытащить тебя отсюда. Черт! Откуда этот шум? Тебе нужно срочно где-нибудь спрятаться. Попробуй за дверью. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубу и обожглась. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Ну, вроде все на месте. Громко. Что там случилось? Пусть вернуть все на свои места. Вот же дрянь. Труба лопнула.
Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет. Что там случилось? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.
Держи респиратор и держи наготове. Наденешь его, когда я закрою маньяка у тебя в комнате. Все поняла. Хороший план. Ну что, пришло время покончить с этим. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец! Бежи,